Всем привет, всем хорошего дня. У нас вот такой вот декабрь солнечный. Но у нас опять проблемка. У нас заболела София. Сейчас едем в поликлинику. Ветер сильный. В общем, не знаю, опять с садика пришла и кашляет. Я уже не знаю, что делать. Вот. Ой. Видите, как на заборе написала. Всем привет-привет. А мы поехали куда опять? Больница. Опять мы едем в поликлинику. У нас заболела София. Ой, вот такой вот у нас солнечный день сегодня. Декабрь. Холодно. Ну, конечно, не так уж холодно, как там, откуда мы приехали, так скажем. Ай, солнышко. Да. Вот. Максим, поздоровайся, пожалуйста, с нашими подписчиками. Здравствуйте, сказал же. Я слышу. Что-то какой-то злой сидишь, серьезно. Серьезно. Серьезно, просто не злой. Вот едем на прием к врачу. Подъехали к пятерочке к нашей. Смотрите, а у нас уже все украсили. Снеговик с Новым годом, все дела там. Зайки со снеговиком. А у нас сейчас же год зайца, да? Там Да. кого? Кролик, заяц? А я не знаю, что не давался подробностей. Вот. Приехали, представляете, за 2 киндерами и за 2 чупа-чупсами. Папа забыл после у нас шабашки свои купить детям обещанные киндеры. Вот, время 8:30 приехали за киндерами. Нам делать нечего. Да? Скажи добрый вечер. Добрый вечер. Я вечно как диктатор. Это уже другой день. Я уже снимала, когда 2 дня назад. Вот. Сейчас едем за лекарством. Опять. Но это мы покупали, когда еще первый раз болели. Вот долго на дневной стационар, когда ходили. Это пиртусин, плюс корень солодки, плюс кипяченая вода. 100 плюс 100 плюс 100. По 100 миллиграмм все прибавляем. По 1 столовой ложке 3 раза в день пьем. Храним в холодильнике. Я уже, наверное, говорила. Это нам замечательный врач в детском отделении больницы посоветовала. Ну, как бы совет. Тем, чем пользуются они всю жизнь. И она, и ее дочка, внук, все медики. Я помню, по-моему, в Москве, она сказала, работают. Вот, все они, вот, обязательно у них это вот есть. Еще раз, пиртусин, если правильно говорю. Плюс корень солодки и плюс кипяченая вода. Вот. Мы уже выпили, помогает, ну, хорошо. То есть я даже, когда была на приеме, вот до этого я снимала, то есть вы увидите. Я вот это все сказала врачу, она сказала, да, вообще, ну, типа, тема. Вот, Максим идет. Вот, поехали мы вот за этим делом. Здравствуйте. Уже без этого моего. Поздоровайся. Ну все, мы пристегиваемся, поехали. Потом я еще хочу снять вам кое-что. Кое-чем я пользуюсь уже дня 4, наверное. Заказывала на Wildberries. Это для лица коллаген. С помощью гуаша делаю массаж лица. Раньше с помощью рук делала, сейчас с помощью гуаша делаю. Вот. Мне очень понравилось. Это я тоже увидела одного из блогеров своих, которых я смотрю, любимых. Элечка. Но я не буду уж говорить, может, нельзя. Вот. Она как бы советовала, она попробовала. То есть это не реклама, ничего. Она просто советует то, что покупает, если что-то хорошее, она говорит, если что-то плохое, она не берите, говорит, там типа это Г. Вот, и я вам покажу тоже своим подписчицам, что это реально хорошая вещь. Кому за 35, так скажем. Вот, ну все, мы поехали. Пристегиваться надо. Вот, в общем, пиртусин сироп, солодкий сироп по 100 грамм. И воды столько же. Это сейчас все 100 грамм воды, 100 грамм пиртусина и 100 солодки. Перемешивается. И будем 3 раза в день по столовой ложке давать. Стоит копейки. 27 и 29, по-моему, да. Вот. Очень хорошее, между прочим, средство. И не надо никаких там сиропов по 300, по 400 рублей покупать. Нет, ну, конечно, мы еще взяли амбробена. Вот, но оно тоже недорогое. Так что как-то так. Делайте из коренной.
детишки у многих. Помогает реально. Вот так вот. Ну и как говорила, расскажу про то, каким средством я теперь пользуюсь. Вот такой вот сывороткой для лица. Она корейского производства. Бренд не помню, если честно. Ну, как она, как считается, антивозрастной уход. Вот. На запах, ну, такой запах приятный, такой морской, цветочно-морской. Довольно-таки, довольно-таки мне нравится, так скажем, да. Вот. Внутри там такое прозрачное средство. И есть такие микрогранулы, ну, витаминные. Это не реклама, сразу говорю, это просто я говорю, делюсь своим, своим опытом, да. То, что я попробовала, и мне понравилось. Вот. Тут, значит, из чего состоит эта гиалуроновая кислота, восстанавливает клетки, там, как сказать, стимулирует обменные процессы. И морской коллаген, который разглаживает наши ненужные нам морщинки. Поэтому и считается антивозрастным, да. Мне понравилось. Буквально раз, наверное, на 3-4. Но я использую как вместо масла для массажа лица. Массаж я делаю всегда. Лет, наверное, с 20-22, может быть. Я где-то увидела, услышала. И для меня это стабильно. И маски делала, начиная с 20 там, с лишним лет. То есть, как бы, за этим я всегда ухаживаю, так скажем. Что-то попало здесь. Вот. И еще я приобрела вот такой вот скребок гуаша. Жирненький такой весь, наляпала сейчас. Я его, естественно, мою. То есть это я делаю с утра. Я его хорошенько помою. Помою лицо. Там нанесу на лицо вот этот коллаген, так скажем, да. И вот эту сыворотку. И делаю массаж. Как делать массаж, это везде можно найти на сайте, на любых сайтах в YouTube. То есть это как бы... несложно найти. Единственное, я без этого шкребка... Ой, чуть компот не уронила. Я единственное, без этого шкребка, естественно, делаю вокруг глаз. Только пальцами. Там таким шкребком не надо делать. Скребком таким. Вот. Купила в Вайлберисе. Ссылку кину, где я купила. Ну, там цена постоянно разная скачет. Например, на той неделе смотрела, было 290 рублей. Я взяла за 290 рублей, а сейчас она 320. Как бы их много там у разных продавцов. Смотрите, может, где дешевле есть. Где-то дешевле, где-то дороже, но все то же самое, так скажем, да. Так что так. Пользуйтесь. Это не реклама, еще раз говорю. Вот, посмотрите. София у нас обводит. Кстати, ей книжечка... Ой, графическими диктантами придет. Вот. А Ева у нас... Что такая лохматая Ева у нас, а? Завтра Ева у нас пойдет в садик. Да. А София в поликлинику. Не хочу. Ну, я понимаю, что Мама, ты не а хочешь. какое Ну, слово надо. должно быть? О, и? Это не слово, это просто буквы. И О. И потом А! Вот, 2 буквы. А. Это старая книжка, она ручкой поэтому пишет. Это у нас еще, по-моему, Рома даже занимался. Поэтому вот пишет он ручками. Нарисовать хочу. София, расскажи стишок про маму, который ты на утренник рассказывала. А то мы нашим подписчикам уже не рассказывали. Давай. День матери, праздник особый. Отметим его в ноябре. Зимы ожидает природа, и слякоть еще на дворе. Но мы, дорогие наши мамам, подарим веселый концерт. Тепла и улыбок желаем. Огромный вам детский привет. Молодец. А я Вот. Ну, в общем, у нас сегодня понедельник, но у нас Ева я категорически в садик не хочет ходить, потому что старшая дома, и, естественно, ей тоже хочется быть дома, да, Ева? Но завтра нужно будет сходить, потому что в садик хотя бы Оно. один раз. Покажи, какая у тебя родинка на пальчике. Покажи. Видите, у нас вот есть такая родинка, как колечко у нее. Да, на пальчике.
Да, Евушка, надо сейчас убрать еще раз волосики. Я пока на Смотрите. кухне была, мыла посуду Смотрите. после ужина. А у меня вот тут родинка, и волосопы тут. Родинка. Фу. Маме, хочу рисовать. Рисовать сейчас будем. В общем, как-то так. С тобой буду рисовать. В общем, так вот проходят наши дни. Записывать, ну, как бы, так шибко нечего, потому что на улице холодно, мы на улицу практически не выходим. Девчонки дома все время. Ой, будь здорова. Пожалуйста. Не пожалуйста, а спасибо. Пожалуйста. Что ли? Вот. Да и что-то я какая-то сама подуставшая, если честно. Прям устаю, потому что, ну, сами понимаете, народу много. Я с кухни не вылезаю, если честно. Просто. Вот. Уставшая. Я как-то что-то в последнее время плохо сплю. Не высыпаюсь. Вот. Думки всякие, думки. Возможно, потом когда-нибудь поделюсь с вами на будущее, какие планы у нас с Максимом. Вот, по поводу ремонта дома пока все приостановилось. Ой, хотели же мы делать ремонт ванной на кухне, на первом этаже менять пол, там все такое. Но, видимо, это теперь еще будет отсрочиваться, потому что у нас крышу теперь надо делать. То есть, когда мы приобретали дом, возможности подняться наверх на крышу не было. То есть, и мы тут как бы никого не знали, да, там, чтобы взять большую, найти где-то стремянку, залезть, там, и их бывший хозяин тоже таких нам, ну, не предложил. Теперь понятно нам, по каким причинам, да. И все-таки холодно. Вот у девочек, может быть, вы заметили, мы даже включаем обогреватель. Батареи сделали огненные, то есть все хорошо греется, а сам дом продувает. И вот не можем понять, откуда продувает. Максим говорит, там на крышу надо все делать, там балки две сломаны. Там, говорит, все надо, короче, делать. Вот, это вся зарплата следующая у Макса уйдет на крышу у нас. То есть у нас опять ремонт откладывается. Так что так. Ну все, в принципе, это видео это будет короткое, потому что я еще раз говорю, как-то и опять-таки... Вот бывает, вроде как-то настроение снимать хочется, но когда дети начинают болеть, у меня вообще ничего, никакого желания нет. Стараешься быстрее, лишь бы только вылечить, лишь бы только все хорошо было. Как-то вот вообще не до съемок. А съемки отнимают все-таки время, потом редактировать нужно какие-то там моменты в любом случае. Любой вам блогер скажет, любой человек, который снимает, все-таки смотрит не 5 человек нас, так скажем, да, а очень много уже людей смотрит. 1500 точно. Так что так. Все, всем пока-пока. Я пойду приму душ. Надо вон волосы. Надо душ принять. Скажи, София, всем. Вот лазить здесь. Ну давай, говори. Ну. Всем пока! Громкоголосая моя.